друзья! Я Зоя Седина. Мне 67 лет, город Чита. И сейчас я хочу поделиться с вами одним из полученных результатов применения нашего замечательного продукта Элек-8 и Акселлер-8. Данные продукты я принимаю с июня 2018 года. Это уже 1,5 года. Это не БАДы, не лекарства. Это натуральное клеточное питание. Клетка, получая вот это правильное питание, начинает восстанавливаться. В связи с чем и восстанавливается, и оздоравливается весь наш организм. И я вам сейчас хочу рассказать, что это действительно так. С детства я очень часто болела простудными заболеваниями и ангинами. С возрастом, конечно, это никуда не делось, не излечилось, а только усугубилось. И к своим 50 годам я уже имела хронические такие заболевания, как танзелит, ларингит, риносинусит, гайморит. И к 2011 году я практически перестала дышать носом. И решила, как говорится, себя лечить. И узнать причину, почему все-таки у меня не дышит нос. И вот здесь начались у меня, как говорится, мои хождения по мукам, которые продлились целых 8 лет. В течение этого времени я прошла всех врачей, начиная от ЛО, поликлиники и частно практикующих врачей, которые меня начали отправлять к гастроэнтерологам, к пульмонологу, к аллергологу, к инфекционисту. Естественно, все они начинали мне назначать обследования, КТ, МРТ, результаты анализа, все, что прошла, вплоть до иммунодефицитных составляющих. Единственное, что мне сказал только аллерголог, что, возможно, это какая-то реакция моего организма, либо на экологию, либо на питание, либо на жизнедеятельность самого организма, либо это аллергическая реакция организма на медикаменты, принятые мной за всю мою жизнь. И я тогда взмолилась: Господи, помоги! И вот в июне 2018 года я встречаюсь с Шаура Андреем Артуровичем, который приехал к нам с презентацией. Я услышала от него об этих замечательных наших продуктах. Принимать их или не принимать у меня сомнений не было, потому что у меня не было выбора. И вот я начала их принимать. По истечении 2 месяцев я стала дышать. Если, например, у нас есть привыкание к каплям, к лекарству, как, например, у меня было, применяя одни лекарства, 2 недели они мне помогали, потом не помогали. Использовали другие точно так же. Сейчас я этот продукт принимаю уже 1,5 года. Привыкания у меня нету. Я до сих пор, слава тебе, Господи, дышу. И вы не представляете, какое это счастье, когда ты воспринимаешь мир во всех их красках, когда ты не идешь, как будто ты находишься в вакууме, в потустороннем мире. Ты здесь, люди там. Ты не слышишь, нос не дышит, кислород не поступает в головной мозг. Начинается какое-то даже отупение. Сейчас об этом я практически уже начала забывать. Поэтому, друзья, если у кого-то есть такие же аналогичные проблемы, я говорю, наш продукт реально помогает, потому что это идет самовосстановление организма. Принимайте, не сомневайтесь. Благодарю. Всем вам здоровья!